дорогим подругам по Перу. Там, где медленно зреет малина, где рассветы печально тихи, Люда, Оля, Галина, Марина сочиняют неспешно стихи. Заприметят росу на травинке и в ладони ее соберут. По цветущей весенней тропинке утром зорьку встречать побегут. Разрумянятся, словно с мороза, заискрятся в глазах огоньки, и захочется верить, что просто сотворить из восторга стихи. Люда, Оля, Марина, Галина потеряли навеки покой. Голоса их сольются в единой песне, ласковой, нежной, родной.